бабки мне-то клиент платит, не налоговая. Просто отсосите. Как в Польше можно отжать компанию? Просто закрываешь. Забочковал. Да. И утречком открываешь, она нежнейшая. Свежая. Просто. Я начинал с такими матерыми дядьками, бандитами работать, они типа, Валера, ты же научишься сваливать отсюда за что-то. Вопрос, как свалить. Бабки. Павлина видел? Видел. Мы вам зарегистрируем компанию в Польше. Никит, страшно было? Он, страшно. Говорю, а стоило оно того? Стоило. Бухгалтер Валера. Невероятное событие. Я сегодня буду говорить с человеком, на которого я подписан, с человеком, который на моих глазах поднял Инстаграм с 0 до скольки? 46 тысяч подписчиков, да? Что-то такое. Что-то такое. С человеком, который искренне, у тебя получилось в нише, самой душной нише, которая может быть, создать классное доверие аудитории и запаковать контент так, чтобы это было интересно. Более того, я уверен, что у тебя есть классные истории на тему бизнеса в Польше. Добро пожаловать на самый большой YouTube-канал о бизнесе в Польше. И мы сегодня поговорим про тебя, про бухгалтерию, про бизнес в Польше и про то, действительно ли ты учился с дочкой президента Анджея Дуды, и была ли она двоечница или все-таки отличница? Она не только отличница, она еще офигительно красивая блондинка. Но это такое, это оставим за кадром. Класс. Начнем с самого интересного. Почему польские бухгалтерии работают так? Слушай, тут очень сложно ответить. Это будет, друзья мои, немножко такая история, наверное, на минуток 5. Я хочу вас просветить, почему так фигово все работает. Проблема бухгалтерии в том, что содержать бухгалтерскую компанию очень дорого. Я, когда только начинал свой путь в бухгалтерии, я начинал с маленькой коптерочки. Она была, 2 на 3, наверное, метра. Это я сидел там себе и работал. Я работал один. Первые 30 клиентов своих, знаешь, вот уже клиенты, надо было самому все делать. Потом 60 клиентов тоже сам делаешь. Но ты понимаешь, что ты за все ответственный, и никто не жалелся. Вообще тогда вообще никто не жалелся. Ни одного плохого отзыва. Я знал, как зовут собак клиентов, знал, как зовут их любовниц и так далее, знаешь. Потом в какой-то момент начался рост. Ни одного бухгалтера не учат, как вести компанию. Никого не учат. Как вести бизнес. Да, как бизнес вести. Нас учат, как считать налоги. Я вообще сам в душе такой, знаешь... я чисто счетовод. Я себе сижу, считаю. Я не бизнесмен вообще. Я просто посчитать. И мы начали расти. Расти. И, в принципе, я думаю, мы так неплохо и выросли. Не сказать, что самые крутые, но какие-то там мы являемся. Какая у вас весовая категория? Сколько клиентов? У нас было на один из моментов в районе 600 клиентов. Вау. Это с средним чеком 1000 злотых в месяц с клиентом. Это средняя компания. Это средняя бухгалтерская компания в Польше. Да. Проработали некоторое время, и это вот момент, когда я понял, а в чем проблема в бухгалтерии. Она в том, что собственник единственный человек, кто смотивирован в этом всем, на самом деле. Все мы остальные имеют всех, извини меня, в жопе. И когда я понял X момент, что понятие денег мне уже не интересно, я не хочу, мне больше, мне до конца дней хватит, я больше не хочу, мне денег не надо, я остановился и сказал так: не, ребята, мы откатываемся назад. То есть мы дарим, к сожалению, клиентов нашим хорошим друзьям, которые только развиваются. Девочки были вообще задоволены. Ты представляешь, ты развиваешься, у тебя нету, и тут Валера приводит: слушай, вот тебе 100 клиентов в подарок от меня, только нормально лелеи, все нормально. Они вообще довольны, клиенты довольны, потому что они попали в хорошие руки, знаешь. Они были в том бардаке, потому что иметь 600 клиентов, это бардак, поверь, это звездец. Да. Мы откатились назад и заняли позицию такую, что я знаю каждого клиента в лицо опять. То есть, да, у нас был период такого дебилизма, когда был бардак, честно, откровенно всем говорю. Но сейчас мы откатились назад и заняли позицию, что мы не миллионеры, мы не супербогатые, но мы знаем всех. И вот теперь почему в бухгалтерии проблемы. Чтобы содержать бухгалтерию, тебе нужно так, смотри. Главбух, у нас это пани Ивона, она там вообще самая умная, все вопросы решает. Зарплата была главбуха в Варшаве, чтобы она вела из пулки и ЕПшки, это где-то в районе 30 тысяч злотых на руки. Это хорошего бухгалтера. Серьезно? Да. 30 канапки? Да, а зачем мне на себя идти работать? Она сама себе возьмет 30 пулок по 1000 злотых и все. Тоже да. А у тебя она будет фигачить 200-250 спулок. То есть здесь мотивация для главбуха такая, что у нее регулярная зарплата, я дал такую мотивацию, и что ни один клиент ей не звонит.
Она очень просила. Она не хочет нервов. То есть все нервы принимают на себя менеджера, и все нервы принимаю на себя я. То есть мы ее не трогаем, это единственное, что позволяет нам ее содержать. Вот. То есть содержание — это главбух, потом софт. Мы работаем на комарке и плюс дублируем все на V-фирму. V-фирма, всем начинающим бухгалтерам привет, рекомендую, очень хороший на самом деле софт, но висит и ошибается. Ну, это такое. 2 софта — это 10 получается. И там в среднем 10 в месяц. Потом менеджера каждый там по зарплате какой-то там по 7 тысяч в среднем, да? Слушай, это все докупы собрать надо 1060-70, чтобы это вообще просто было. Просто ехало, да? Да. А теперь прикол. У нас ИПшки, бухгалтерия 390 в среднем злотых стоит в месяц. Ты посчитай, сколько надо этих ИПшек, чтобы просто ноль выйти. Получается звездец. Потому что, чтобы выйти в ноль, просто содержать компанию, после какого-то периода тебе надо куча народу уже иметь. А из-за того, что у тебя куча народу, у тебя и бардак начинается. Потому что типа, ты всех не успеваешь делать. И сейчас бухгалтер Валера, я решил пойти на пенсию. Мир разделяется на 2 категории. Первые — это те, кто еще больше смотрит этот быстрый мусорный контент, и на тех, у кого есть потребность смотреть классный, глубокий контент. Я верю в то, что подкасты — это один из лучших способов быстро создать связь с аудиторией, раскрыть вас как бренд личности, либо ваш продукт. Я знаю, что многие из вас хотели бы быть на этом месте и записать подкаст на самом большом YouTube-канале о бизнесе в Польше. И отличные новости. Сейчас это возможно. Внизу под видео есть ссылка. Там вы найдете формат работы, наши кейсы, отзывы и стоимость. Буду рад сотрудничать с вами и продолжаем смотреть выпуск. Так ты счастливый человек. Да, я подумал, типа, что ну его нафиг мучиться, всю жизнь пахать, строчить и это все дело. Я сейчас просто беру чисто в кайфарике немного клиентов, да. У нас постоянно очередь огромная, потому что вот именно сейчас мы уже оптимизировали, все ошибки прошли, всем извинились, кому там мы что-то нехорошо сделали. Ну, это бывает, это практика, знаешь. Вот. И сейчас вот уже я беру столько, сколько я буду знать лично сам. То есть я утром встаю, у меня нет никакого стресса, я иду на работу, я знаю, что у меня все хорошо, потому что я всех сам считаю. Я знаю, что менеджера, в принципе, если я их уволю, то я и сам смогу вести. У меня немного людей, у меня в районе там 200 людей всего. Но это фигня, это как бы 3 класса. То есть это ничего такого нет. А проблема всех бухгалтеров в чем? Они дофигелион людей себе берут, Клиента. что бабки. Бардак, да ты никого в лицо не знаешь. Бухгалтер вообще не понимает, что это за фирма. Бухгалтер, ну, он не физически не сможет понять. Если у тебя там 500 клиентов, ты большая варшавская компания, а здесь по-другому никак. Здесь еще аренда. Это я в деревне сижу, у нас все в онлайне, знаешь, типа у нас аренда там 1700 злотых сейчас вообще сняли помещение. Типа... У нас тут люди столько за абонемент в спортзал платят в этой Варшаве, понял? Да. И когда очень много валово, очень много этих людей, то ты не успеваешь за ними следить. Все, вот реально, я советую, вот сейчас я понял, все хорошие бухгалтера, это, к сожалению, бедные бухгалтера. Это такая профессия дебильная, потому что она мало клиентов имеет, но зато она их с душой ведет. Вот мне вот сейчас нравится это делать, потому что я в какой-то X момент там поднял себе денег, мне денег уже не надо, да, я сейчас для души работаю просто. То есть я могу клиенту прямо сказать, типа, ну, как есть, да, типа, извини, я не хочу вести, потому что с тобой много нервов. Иногда так. Но стараюсь такого не говорить, потому что, ну, есть разные клиенты. Вот один клиентик был такой, например, что вообще не отвечал. Человек пропал, его год не было. А сейчас пришел такой, а где мои документы, где мы такие, блин, чувак, мы тебе писали, типа, все подряд, знаешь, а ты вообще игнор полный. Короче, это работа с людьми, это тяжелая работа. Ну, во все работы тяжелые, все с людьми, особенно с нашими людьми. Ты знаешь, что у наших людей есть 2 качества. Есть офигительно крутые люди. Просто вот таких людей нигде в мире не найдешь, как наших. Да. А есть офигительно тошнотные люди. Просто. Среднего не дано. Среднего класса не существует, понял? Как в деньгах, так и в подходе. Да. Но самое главное, знаешь, я понял одну штуку. Я раньше нервничал, типа, ой, тошнотик, задолбал меня, все, в жопу его, знаешь. Это фиговая практика. Надо полюбить клиента, надо полюбить его проблему, надо вдуматься. И когда ты это все сделаешь, когда у тебя, ну, это можно, когда у тебя мало людей, да, тогда ты кайфанешь. Вот мы сейчас менеджеров своих учу, надеюсь, научу чему-то путному. Полюбите человека. Окей, он тошнит. Сядьте вместе, потошните. Это его болит. Это сейчас очень много людей с паническими атаками. Людей, которые перенервничали. Ну, мы живем в мире, что нон-стоп лента, бух-бух-бух-бух. Надо полюбить человека, надо его успокоить. Наша задача как психотерапевта. То есть все, ты здоровый. Как врачу. Вот я прихожу к врачу со своими анализами, я постоянно трушусь. Есть врач, который скажет, все, Валера, там, можешь следующий год уже не закрывать, бери бухгалтера нового себе.
себе, да. А есть врач, который скажет, типа, ну, вам-то, в принципе, таблеточек-то пропить, за 3 месяца пересдай, все хорошо будет, не волнуйся, это нормально, это у всех так. И так и клиенту надо, знаешь, чтобы он понял. Потому что мы видим массу людей, мы видим всех подряд, и мы понимаем, что страшно, что не страшно, на самом деле. Бухгалтерия в Польше работает плохо, потому что они набирают кучу клиентов и не справляются с менеджментом. Да? Надо, знаешь... Существует ли какой-то способ и надежда у наших предпринимателей, да, которые нас сейчас смотрят, тысячи людей, которые смотрят этот подкаст, какую точку опоры найти? Слушай, не идите в большие компании. Вот честно вам мой совет. В большие компании просто не идите, скажите им спасибо. Это ребята, которые мутят деньги. Идите к людям. К такой Жиночке, которая сама себе клепает, которой нету подписчиков, там, миллионы, да. Идите к ней. Да, это риск, что она где-то там пропадет, и фиг ты ее найдешь, и тебя посадят. Но с другой стороны... Небольшой, понятно. Да, но это не настолько... Посадить и так могут, да. Ну, посидел ты, ну и что дальше, типа? Ну да. Ну, все мы сядем. Вопрос такой, типа, что к тебе отнесутся по-человечески. Ну, хотя бы первое время. Да. Давай зафиксируем. Выбирать маленькую компанию, либо вообще там фрилансера, это лучше всего, который будет дорожить клиентами и будет супер клиентоориентированным. Да. В остальных случаях нету вообще вариантов, да? Все большие компании, я не видел ни одну в Польше компанию большую, которая была так, что никто не жалуется. По-любому кто-то будет жаловаться, потому что это большая компания, там все не делает один человек, а когда нанятый работник, правильная мотивация, это очень сложный процесс. И, честно, все кричат, что надо уметь мотивировать, но никто не умеет мотивировать работников. Все работники делают все, извини, через жопу. Да. Никто нормально не работает. Я вот всем своим клиентам сразу говорю, мои работники делают через жопу. Если что-то не так, звоните мне, я беру сапку и гоняю их по всему Гнезно, типа, потому что, типа, я знаю, где каждый живет, я приезжаю и стою копать двери, что за херня, и матом кричать на весь этаж. Ну, потому что по-другому это не работает. Да. Только Эдик работает. А кто такой Эдик? А ты не знаешь, что такое Эдик? Эдик — это очень крутой чувак, он работает у нас в компании, это золото нашей компании. Тупо гений мысли и, ну, вообще. Я схантил когда-то своего подписчика, который на меня был подписан. Молодого парня еще, он молоденький такой был, юнцом. Ну, лет 12. Эти католические шуточки. Не, ему 20, наверное, было тогда, или 19. Ну, совершеннолетний, я понял. Да, маленькие, молоденькие юнцы. И, короче, и оказалось, что я схватил диаманта. То есть это очень хороший молодой человек, очень перспективный. И он чем занимается? Бухгалтерией? Он у нас делает все любые проводки, связанные... Да, с этим тоже, но с криптой, с разными мутками, с разными схемами. Очень хорошо это делает, и, в принципе, это очень хороший... Талантливый человек. Да. То есть имеется в виду, что когда вы видите людей, надо с каждым говорить, потому что где-то может прятаться диамант, который просто надо раскрыть. Вот у нас Люба, например, есть. Люба у нас тоже золото, она правдоруб. Вот. Люба всегда клиентам говорит прямо. Я говорю, Люб, нельзя клиентам говорить, ну настолько же прямо, знаешь. Например, что она сказала? Когда-то один раз я лоханулся, типа, и говорю, клиентке не надо ни в коем случае сказать, чтобы она шла в ЗУЗ, я сам схожу, все порешаю, она никогда про это не узнает. Заплачу своего кармана, и все. Ну зачем, типа, нервировать человека? Тем временем Люба на следующий день говорит, я отправила ее в ЗУЗ. Я говорю, зачем? Да я подумала, лучше пусть она сама сходит. Вот такая вот ситуация, да. Поэтому тут тоже, как бы, знаешь, интересно. Люди разные работают. Нику привет. Дай бог ему здоровья. Здоровечко. Кто такой бухгалтер Валера? Это астральная личность такая, астрально-аномальная. Я когда-то... В каком-то измерении. Да. В пятом или? Я там уже высоко, да, нахожусь. Давным-давно я себе работал бухгалтером, спокойно, никого не трогал, слово вообще. Я очень хотел купить дрон. Звездец хотел купить дрон. Но чтобы купить дрон, обычному бухгалтеру в те годы надо было что-то иметь, какой-то контент, что-то снимать. Я тупо ради прикола начал сторгать видосики в ТикТок. Ну, вообще, вот ради прикола такого полного. Свои, знаешь. На тему бухгалтерии. Да, на тему бухгалтерии. Я думал, что меня вообще никто в принципе смотреть не будет. И говорил по-простому, за что очень много народу, именно коллег такие, типа, ну, блин, перестань дурачка себя корчить, зачем так, ну, типа, ну, не позорься, типа, мы серьезные люди. Не позори нашу индустрию. Да, мы серьезные люди, типа, у нас так нельзя, ты должен официально все говорить. Ну, во-первых, рубашечку одень, типа, начнем с этого. Типа, во-вторых, згодня с уставом. Так, официально никуда, ни шаг влево, ни шаг вправо. Короче, троллили меня, чмырили по полной программе, все подряд. Вот. Но как-то оно пошло вверх, знаешь, типа, я понял, что оно идет так, что я уже из-за дрона это и забыл, в принципе. Что потому что тут уже тачку можно купить. Да, я загорелся, типа, вот, хочу, можно уже что-то поинтереснее, знаешь, типа, взять. Вот. И, в принципе, я всегда говорил, как есть. Типа, именно не усложнял. Моя цель была донести до самых низов. Вот у меня там парочку профессоров на универе были адекватных, знаешь, которые говорили по-простому. Они из деревни были, они приходили со своим термосом, на стол ставят термос, потому что
Он не понтовый, типа. Ну, да. Он не покупает там так какой-то... термос, хабовы, фритки, понял? Да, все свое, типа, да. И он так, знаешь, просто вот правда говорит, ребята, говорит, это звездец, это не звездец, а это звездец, это не звездец. И, в принципе, все понимали, у них всегда все экзамены хорошо сдавали, знаешь. Я такой, все, если я буду когда-то кого-то учить, я буду таким образом это делать, и все, я так себе запомнил, знаешь. Ну и начал, короче, снимать. Потом в некоторый момент ТикТок. Ко мне пришел Давид, такой человечек, тут бегает по Варшаве. Он говорит, давай мы тебе Инстаграм сделаем. Я говорю, да, блин, нафига мне еще ваш Инстаграм, типа, нужен? Ну, давай по приколу замутим, типа, перельем все туда с ТикТока просто, а там дальше будешь просто снимать отдельно без вот этих лого ТикТока. Я такой говорю, ну, погнали. Ну, все, Давид зафигачил это все дело в Инстаграм, мы закинули какой-то там таргет. Дорогая штука этот ваш таргет, блин. Ты звездец, вы что? Да, а вы типа... залили таргет именно на страницу или какие-то бустинг делали рилсов? Я не знаю, на что Давид залил. Я ему давал там по 500 злотых на таргет, типа... И Давид что-то там шаманил. Что-то шаманил там, знаешь. Деньги потом закончились, потом тишина, а потом оно само стрельнуло, в принципе. То есть я понял так, что инсте надо как-то задонатить что-то там, типа... Занести, она что-то там подумает, переварит, и потом стрельнет. Типа, я уже звоню Давиду, говорю, Давид, выключай это нафиг. Типа, мы не успеваем заявки принимать. Типа, куда? Типа, мать совесть якусь. Типа. Был период, когда, заявок было столько, что мы, наверное, сутками. Я спал на работе, такая дешевая Икея-кушеточка была у меня, я на ней просто жил, вставал, кушал ту же пиццу, что вечером заказал, и опять работать. Это был ад. Так, подожди, ту же пиццу, которую вечером... Ну, вечером закажешь, ты же не всю съедаешь сразу. Ну, пиццу. да. Просто закрываешь. Забочковал. Да. И утречком открываешь, она нежнейшая. Свежая, просто. Такая, с росой. Да, надесно, так идеально работает. Класс. По деснячему. Получается, ты не случайно вошел в нишу контента. Да. И ты понимаешь, ты достиг того, о чем многие мечтают. Да я не знаю, типа, я просто в деревне Ты достиг того, что людям продают платно на курсах по продвижению в Инстаграме. Ты достиг этого как бы случайно или специально? Может, такого, да. Потому что я когда был на вот этих всяких штуках, там, маркетологов, всякой фигни. Тарологов, маркетологов. Да, там, где, типа, успех, ты будешь известный. Да. А я там был прелегент, там, короче, сидел, там свою речь вещал, знаешь. Короче, дорого это стоит так сделать с собой. Да, если надо специально. Да, а если не специально, но именно как у тебя, то получается все как-то в легкости. Ну, у нас рилсы сами как-то идут. Типа, у меня прикол такой был, что я забыл пароль от как чего-то там, мы не можем рекламу включить уже несколько лет. Типа, и приходится органикой фигачить. Мне хочется рекламку включить какую-то, знаешь, потому что, там 30 тысяч набирает, там 100, больше, чем 100, 150 рилс не набирает, знаешь, типа. Нету аудитории, да, физически, наверное. Да, столько. Мне кажется, столько интереса нету поглотителя этого всего, знаешь. Да. Вот, поэтому тут очень такое цель. Ну, сейчас смотри, прикол какой, сейчас посмотри, сколько бухгалтеров повылазило, как грибы после этого, очень много повылазило. С Богом, честно, благословляю вас всех, это очень хорошая профессия, но проблема есть одна, не врите, пожалуйста. Потому что я захожу к кому-то на страничку и вижу 15 лет опыта бухгалтерии. Я тебя знаю, типа, я ж тебя знаю. Ты ж сам у меня консультацию покупал, я тебя сам учил. Я говорю, ну что ты брешешь, типа? Ну скажи правду, вот тільки навчився, вчусь. Я всем, когда начинал, я говорил, я нифига не умею, типа. Но все, типа, я начинал с такими матерыми дядьками, бандитами работать, они, типа, Валер, ну ты же научишься, правда? У тебя будет мотивация. А если не научишься, у тебя тоже будет мотивация. То мы к тебе приедем. Да. И знаешь, и у меня мотивация очень хорошая была учиться, потому что я понимал, что у нас, типа, мы даже договора с ними не подписывали, что можно получить довольно-таки сильно и противно, типа. Да. Было хорошо, потому что они мне нравились, ибо у них есть понятие, и они знают, что я только учусь. Если я где-то ошибался там легонько, ничего страшного, будь лучше, знаешь, типа. Поэтому, мне кажется, если ты открыто скажешь, что ты только учишься, есть много людей, которые готовы за это тоже платить деньги, потому что они знают, что они начинают только с чуваком, который только начинает свой рост. Вы одни у него, как мы относимся к самому началу, что там нет толп людей, бардака и этого всего, что создает каждая большая компания. Как у нас выглядит бизнес, да, конструкция наша? Мы занимаемся консалтинговым бизнесом 5 лет. То есть еще 5 лет назад помогали выводить компании на польский рынок, когда это еще не было мейнстримом, и так люди не говорили, да, потому что большинство наших конкурентов говорили, что мы вам зарегистрируем компанию в Польше, логично, что вам ИП надо, ЙДГ, бухгалтерия сделаем, а мы из-за того, что у нас был бэкграунд в маркетинге, посмотрели на это глубже, и я понял, что конечный результат клиента — это не компания, и это не даже бухгалтерия, и даже не оптимизация налогов, а это
успешный бизнес. То есть его цель — это создать успешный бизнес в Польше. Да? Чтобы бизнес работал, чтобы у него оставались денежки, он становился потом инвестором, покупал S&P 500, покупал новую машину в лизинг, детей в садик отправлял, там за 1000... Да, чужих причем. Чтобы денег было настолько много, да, чтобы он отправлял чужих. К чему это? За это время мы попробовали разные конструкции. Мы попробовали свою бухгалтерию с поляком, где у нас были доли, роли, зарплаты совместные, мы там делили это все. И бухгалтерии с партнерами, где у нас есть просто шер какой-то, да, бонус за то, что мы там кого-то рекомендуем. За это время, за 10 лет жизни в Польше и 5 лет бизнеса консалтингового, я не встретил ни одной компании, которая делала бы свою работу нормально. Поэтому мне кажется, что твоя рекомендация, она имеет смысл. Нет, да? вы должны людей искать. И причем мы работали с компаниями, которых ты тоже знаешь, а они популярны в нашем русскоязычном окружении. Да. Никто в итоге не держит слова. Проблема, знаешь, вот я сейчас понял, я не хочу быть компанией вообще, типа, у меня идея какая еще, там, годиков 5 поработать и остаться просто я плюс там 20 спулок, которые большие я веду, и все. Да. Я не хочу ни сотрудников иметь, никого. Потому что тогда я уверен в своем мастерстве, в том, что я делаю своими руками. Я делаю это очень хорошо, когда ремесло, я делаю. Да? Ремесло, ты хочешь быть профессиональным ремесленником, да. Просто вот это моя мечта. Как бы я хочу к этому дойти, может, даже быстрее к этому дойду. Мы вот уже сейчас это делаем как ремесло. То есть мы очень сильно специально уменьшились, но я думаю, в этом году наши клиенты уже это чувствуют. Это кайфарики, то, что мне можно позвонить в любое время на консультацию. Вот с этого года каждый клиент звонит сколько хочет. А чек у вас при этом такой же? Или вы подняли его там X2, Вот проблема. Я не хочу поднимать чек. Я не хочу зарабатывать. Типа. Хорошо, я не хочу хорошо. У меня сейчас схема немножко не лепится. Ты сказал вначале, я там денег поднял. Да. Может, ты просто где-то заработал нормальную сумму денег, и тебе как бы можно делать это все для удовольствия? Что-то такого типа. То есть как-то так, да? Да, немножко надо было в грязь войти, чтобы выйти чистенькими, ходить к цветочкам, смотреть, как красиво живет мир этот. Okay. Вот. Потому что бухгалтерия — это бухгалтерия. Окей. Она приносит какие-то деньги, но основной ему заработок это на консалтинге все-таки идет. Когда ко мне кто-то приходит, говорит, вот у меня, Валер, проблема, да, я говорю, ну давай пойдем в одно хорошее место, где никто нас не услышит, и мы решаем эту проблему. И решаешь проблему. Да, и там уже чек, как бухгалтерия за год приносит. Иногда. Ну да. То есть тут уже идет жесткая оптимизация. Я не беру никогда просто так денег, я говорю так, я беру 20% от того, что оптимизирую. Вот. И нормальный оффер, да? Человек прекрасный, типа. Или же, например, наш семейный бизнес у меня. И папа бухгалтер, и мама, и бабушка. Они все с тобой работают? Да, у нас family. Ну, как, у них свои компании, типа, они себе там работают. Мы, единственное, шерим консалтинг на них. Потому что у меня консультации все там далеко-далеко, но то мы шерим по бокам, типа, чтобы в семье все оставалось, знаешь. То есть, еще раз, вот тут в Беларуси, в Польше это все семейный бизнес, вы с ними взаимодействуете, они тоже клиентов обслуживают. Да, но они больше по поляках работают, у них очень мало наших, потому что они у нас в Гнезно как имеют свое бухгалтерское бюро, там уже очень-очень долго и нудно. Когда у меня нет мест, например, я говорю, хотите к моей маме пойти? Они, конечно, хотим, она же умнее тебя в 100 раз. Я говорю, ну да, она более опытная, типа, идите к маме. Там, бабушка уже все, она уже отдала маме всех клиентов, уже на пенсию выходит. В принципе, мама с папой ведут. Смотри, я у тебя в инсте видел этот кусочек, что ты учился с Ингой, с дочкой президента Анджея Дуды. Расскажи, как это было. Слушай, когда ты в Ягеллонку входишь учиться на юрфак, ребята, сейчас спойлер, Ягеллонка, юрфак, те, кто, в Кракове, те, кто там учился, те всегда будут говорить, что это самый крутой юридический университет, это самая старая школа. Туда еще люди приезжали, студенты на конях, с мечами, реально, без шуток. Почитайте историю Ягеллонки. Этот вайб, что все в костюмчиках, все на левел, это мне очень нравилось, знаешь. Все на деловом, да? Да, все очень серьезно настроены, и именно в профессорах очень крутые кадры, потому что там профессор такой, ведешь лекцию, он настолько матерый, он говорит, все, пауза, короче, пошли курить все. Мы все дружно пошли курить. Я курить там начал в универе. Потому что все курили. Да, потому что по-другому никак. И интересно Ягеллонки в том, что профессора очень крутые люди. Вот у меня, например, право конституционное, Петр Тулея, он судья Высшего конституционного суда Польши, он сейчас дальше учил, да. Все другие, как бы, ребята, там вообще матерые были ребята. И тут, короче, иду я прекрасно себе... Нет, бабником был, если честно, в свое время. По прекрасному университету Ягеллонского засматриваюсь направо-налево, так сказать. Ну, надо же после учебы чем-то заниматься. Ну, да. Или кем-то. Вот. И вижу хорошие, красивые жіночки стоять, знаешь, типа. Я подхожу,
туда-сюда познакомиться, а оказывается, мне какой-то чувак просто выпихает в бок. Я говорю, да все, я думал, это парень. А оказалось, это охрана, потому что Кинга, она всегда ходила с охраной, типа. Ага. Ну, вот. Но она, типа, извинилась, типа, ну, сказала, это все окей, ну, типа, все нормально, ситуацию стабилизировали, и, в принципе, мы с ней довольно, ну, скажем так, не бестис, да, но какие-то там моменты по общению нормальные, человеческие, хорошие были. Очень простая девчина, без никаких каких-то там вау, очень скромная. И на самом деле я понял после общения с ней, что мне ее реально жалко. Потому что ты ходишь как, извини меня, на тебя все смотрят в этом университете. Ей было неловко. Когда мы у Панаежи были... И без охраны она и не может ходить. Не может, да. Мы были на лекциях, знаешь, постоянно троллят ее... А где охранник сидел в этот момент? Сверху. Самые верхние ряды, да, они садились, просто типа, да, просто смотрели. Типа, ей вот раньше никто там не угрожал, ничего, знаешь. Но ей просто было... Она не в своей тарелке чувствовалась. И поэтому она потом под Варшаву уже перевелась, поехала туда, потому что, ну, все-таки там очень сильный троллинг на Уйоте был, очень жесткий. Но сам прикол Кинга — это полбеды. Я когда переехал жить в Могильно, это возле Торуня недалеко, знаешь Мэнсона? Кого? Я знаю только Мерли Мэнсона. Не, Славомир Мэнсон, знаешь? Ну, да. Короче, я же не знал, что он известный человек. Мы переехали туда, а там такой Томик был. Томик, привет, если смотришь. Это очень крутой матерый дядька. Крышует тупо весь город. Ну, нас такие смотрят обычно. Да, и мы... Он говорит, поехали бухать с Славиком. Я такой, кто такой Славик? Ну, он такой, как ты, только популярный. Я тогда никем вообще был, и зовут меня никак, типа. Я такой, да, поехали с Славиком бухать. Мы поехали с Славиком, приезжаем, там как раз Славомир Менсен. Угу. Очень хороший человек. Просто изумительно хороший человек. Я за Славика голосовать лично буду, это же польское гражданство. У нас как раз уже вышел выпуск на тему политики. О, видишь, а я только на днях узнал, что он вообще в президенты баллотируется. Вот, он приезжал когда в Гнездно? 3 недели, 4 назад он был в Гнездно с предвыборной кампанией. Вот. Я ему еще чаю дал своего, с чайного магазина. Вот, он заходил. Класс. И прикол такой, что я смеюсь, что, блин, если, не дай бог, он президент будет, то, получается, я с президентом бухал. Да? Типа, мне как-то неловко, в принципе, будет. Мы Слушай, с ним запои с нашим президентом в Украине тоже много кто бухал. Ну да, в поэтому принципе. тут... Я не думаю, что это как-то больше поможет, если честно. Это чисто так, знаешь, похвалиться, что вот мы с Томком и с Мэнсоном тусили вместе, да. Так, в принципе, чувак, он офигительный, поэтому рекомендацию голосовать вот как человек, он очень хороший. Кто может, типа, у кого там паспорт есть. Да, ребятки, короче, все очень просто. Если вы хотите что-то в Польше шарить, именно в бухгалтерию идти туда-сюда, вам надо так. Вам надо обязательно юрфак какой-то закинчить. Лучше всего толковый юрфак, поэтому, ну, сейчас за Варшавский будут все топить. Сложно тебе было учиться? Да. Вообще сложно очень учиться сложно, в Польше? Очень сложно. Я тупо, ну, типа, я очень долго зубрил, я не спал. То есть физически надо было запомнить большой объем материала, да? Это было очень сложно. Катедры разные, науковые, науковые, короче, туда. Вписался. Нахрена я это сделал, я не знаю, типа, но хотелось, типа, что-то там по-научному поработать, типа, вот, мы ездили и на гелды, короче, это был звездец. Денчик тоже тогда нормально так заправлял. Да. Вот. Он был более популярный, чем я в универе. Но он такой смазливенький. Да, он смазливый. Он красивый, типа, да, он красивый. У нас с ним выйдет подкаст на тему инвестиций. О, это круто. Ну, он хороший человек, мне очень нравится. Я помню, наша прекрасная, тогда молодость была, да, было лучше немножко. Солнце по-другому светило. Так вот, вам... Воздух по-другому дышался, да? Воздух по-другому, да. Если вы хотите что-то делать в Польше с бухгалтерией, база — это юрфак. Почему? Потому что там есть такой предмет, называется «Право господарче и хандлове». Право цивильное. Вот. И вы идете на это все дело, и там вы учите все полностью от самого начала до самого конца, что такое спулки, как они работают, какие они есть. Когда у вас уже есть это все понимание, полностью всех протокольных документов всего, и параллельно вы учите еще бухгалтерию, например, там в УЭК пойдите поучить в УЭКе, хотя фигня, там можно и не учиться. Вот честно, с УЭКа толку было 0 на самом деле. Потом Стоwarzyszenia Księgowych зарешает. Вот идите в Стоwarzyszenia Księgowych и на юрфак. Все, вы... А что такое Стоwarzyszenie? Вот это курсы или что это? Да, это, короче, организация, которая объединяет всех бухгалтеров, и там делаются разные курсы для бухгалтеров. И по факту, если ты закончишь Стоwarzyszenie, то только тебя возьмут на работу. Если ты закончишь какой-то частный курс, то все поскажут, типа, пошел ты лесом, типа, чувак, потому что, ну, не бывает это счастья. Как знак качества, да, такой? Да, там 5 лет учиться в среднем, 4-5, если все пороги пройти, типа, все ставки и так далее. Я думал, типа, год. Ну, год тоже можно, типа, там за год без проблем. Но чтобы тебя взяли на работу, в нормальную конторку какую-то, то 5 лет себя отстрогать надо, знаешь. Вот. Строгача. Ну, да.
Когда ты крутой чувак, ты можешь ходить, типа, вот я сидел, прошлый раз сижу в в инспекторе сижу. Да. С инспекторшей, кстати, с налоговой, такая молоденькая. Ты в инспекторе сидел с инспекторшей. Да. Как символично. С Варшавского Ужанда. И сзади сидят какой-то чувак, втирает какому-то чуваку то, что они меня увидели. Как можно не платить ват? Не, хуже. Он втирает, типа, так открой спулку, там ответственности никакой. 0, да. 0, типа. Тот чувак говорит, так же Валера в своих видит. Да что ты его слушаешь, типа. Я такой сижу, думаю, окей, все, успокойтесь. Я просто трясся, потому что думаю, окей, ребят, типа, пожалуйста, кто смотрит, никогда не верьте тому, кто говорит, что у спулки нету ответственности. Сначала спулка отвечает всем своим имуществом, потом отвечает всем своим имуществом директор, если он вовремя не спрыгнул. Да. А никто вас не научил, как вовремя спрыгивать. Поверьте, никто с вас не знает, как вовремя спрыгивать. Поэтому пойдите к вашему адвокату, там, семейному, если есть такой, и пусть вам инструкцию напишет, как вовремя спрыгнуть с этой всей байды. Потому что, проблема всех, что вовремя не вытянул, и все. У нас есть на канале видео классное, называется «Ответственность в компании с ограниченной ответственностью». То посмотрите видео, я думаю, там толковый информат, потому что ребята здесь интересные. Для нас это тоже был инсайт, да, что общество с ограниченной ответственностью, а в нем, оказывается, есть, в принципе, 100% ответственность тебя, как члена правления или президента зажжен. А если мы еще прокурента добавим такого, который думает, я же прокурент, я же все, типа, все easy-peasy, lemon-squeezy. Да. Короче, очень много нюансов, можно разные коллегиальные дополнительные органы поволовать, чтобы это все дело как бы на низ кинуть. У меня был раз в спулке, сделали дополнительный коллегиальный орган и собрали туда бездомных просто. И было так, что... вы делали епуапы или как это было? Польские бомжи, они все имеют. Просто... Да, а нет смысла заграничное сюда везти, здесь своего хватает. Все, и фишка какая, что сделали это таким в договоре спулки, что все принятие решения директора зависит от первого решения коллегиального управления. И было так, что, они как входные ворота. То есть таким образом мы сняли ответственность с реального неэффективного директора. Но это было такое довольно сложное. Потом, конечно, ради чего это делалось, случилось. И когда это все дело попало в Краковский суд, до сих пор висит, потому что они типа такие... затормозили, знаешь. Закрыть не можем. Да, и туда, и сюда не может делать, знаешь, поэтому... Окей. Какие ошибки люди допускают в ведении бизнеса в Польше? Это одна из это важных база. тем. Да, это очень важно. Ты много всего в своих роликах об этом говорил, но давай попробуем подсуммировать этот опыт твой. Сколько ты в Польше, кстати, живешь? В прекрасном 2015 приехал. 15. Я в 4. Я тоже в 15. 10 лет, 11. Видишь? Да? Тогда было лучше. Да, и цены были дешевле. Намного. Но мы уже с тобой как скуфы, понял? Типа алды. Альтушки только не хватает. Да. Альтушки пишите в комментариях, адресы подъезда. Смотри. Ошибочки, да. Да, ошибочки в Польше. Самая большая ошибка всех — это галопом по Европам, я ее бы так назвал. Касается как организационного плана в юридическом аспекте, так и в техническом. Смотри, мы открываем бизнес. Хотите добавить, мы будем делать бабки. Да. Но нет, мы открываем бизнес и сразу фигачим спулку. А нафига? Солиднее спулка. Со спулкой все хотят работать и так далее. Люди сразу бегут в спулки. Это проблема. Потому что, друзья, вам надо представить, что вы семено помидора. Вот ты семя помидора. Подожди, помидора я представляю. Хорошо. Да. Ты семя помидора. Когда тебя в горшок кидают, ты сразу не такой, привет, семья, уже с помидором в руке, типа, растение. Нет, ты растешь, развиваешься. Да. Сначала 2 листика, они потом отпадают, потом растет, и вот он цветет, и потом уже помидор. Да. То есть, дорогие предприниматели, когда вы начинаете что-то делать в Польше, пожалуйста, степ-бай-степ. Сначала мы, если есть возможность, потому что не у всех есть возможность открыть ИП, начните с ИПшки. Ее легко открыть и легко закрыть. Протестите рынок. А оно вообще, может, кому не надо. Вот смотрите, я кафешку делал, и что у меня получилось? Дудуп — это кафешка, она никому не надо. А если бы я спулку сделал? А если я бы сразу все санэпиды прошел? А если бы я сразу все полностью проверки прошел? То я бы плакал під тою кафешку и сидел. А так я ничего не делал. Я на нерегистрированной деятельности залетел с бумажкой такой, типа, без нифига. Купайте, люди добрые. Оно никому не нужно. То есть это для тебя был способ протестить рынок? Да. Классно. Первое, протестить рынок. Да, тестим рынок и степ-бай-степ. Начинаем с маленького минимум риска. Как, собственно, первое в организационном формате, то есть минимум риска не идем в спулку, потому что все дружно знают, что закрыть спулку — это немножко сложно. Давайте деликатно выражусь. Начинаем с ИПшки, а лучше с нерегистрированной деятельности. Потому что на формате начальном в нас нема клиентов. Мы нахер никому не нужны.
Вот я люблю так шептать, все в комментариях, пусть что Валера шепчет. Так они больше слушают. Да. Вот. Мы никому не нужны, то есть нас никто не знает. Нам надо набрать оборот, начать расти. Вот как только капли воды, как первые клиенты попадут в этот доничек, в этот фиговину, где растет растение, не знаю, как называется, так столько начнется рост. То есть как мы на нерегистрированной деятельности начинаем деятельность нашу, мы никому не платим. Мы бухгалтерам не платим, мы ЗУСу не платим, мы налоги не платим, потому что там можно, вы знаете, нормальные люди там выкинул это и забыл. Занимаясь бизнесом, вы, как и я, задаетесь вопросом, существует ли какой-то способ достигать результата быстрее, лучше, зарабатывать больше денег, делать это выгодными способами. Я, как и вы, задавался этим вопросом все прошлые 5 лет. За время работы с нашими клиентами, за больше, чем 500 запущенных бизнесов на польском рынке для наших клиентов, я нашел ответ. Этим ответом я готов с вами поделиться. Есть такая фраза «to know exactly what to do and do it good enough». Вам нужно знать, что конкретно нужно делать в бизнесе, и делать этого достаточно. Лучший способ этому научиться — найти человека, который уже прошел этот путь и поможет вам перенять этот навык. Так получилось, что за прошлые 5 лет я научился это делать, проведя сотни консультаций для наших клиентов, создав эту насмотренность. И сегодня у вас есть возможность взять эти навыки. Внизу под видео есть ссылка на анкету предзаписи. Оставляйте заявку и до связи. Вот. Все. Начался рост. Что теперь делать? Полили водой вот все растение. Теперь мы уже начинаем делать нашу первую какую-то юридическую скелет этого всего будущего растения нашего, да. То есть открываем лучше ИПшечку себе, потому что ИПшечка штука такая. Мы не знаем, какая будет погода, потому что растение может подрасти немножко, и тут будет минус 10 мороз. Оно замерзло нахер. Также и бизнес. Оно идет, вот проблема моя тоже была. Я такой, у меня купили 3 чая, надо заинвестировать в холодильник. Купил этот холодильник за 700 злотых, потратил, поставил, уже думаю, все, сейчас бизнес попрет, потому что без холодильника это никак, я же молочко буду в холодильнике хранить, а оно никому не нужно. То есть первое мнение в бизнесе, оно может быть обманчиво, и очень много наших людей, когда видят только первые продажи, они сразу все, что есть, вот осталось, все, all in. Нет, надо иметь выдержку. То есть мы уже первые люди пришли, не верим им, ждем дальше. Когда уже бизнес сам начинает на себя работать, с этих денег уже начинаем покупать и все делать. Вот. То есть стараться иметь какой-то запас, потому что если не получится, то вы останетесь бомжами. А так у вас останется что-то, вы немножко перегруппируетесь и что-то новое откроете, потому что бизнес такая штука, что оно не сразу стреляет. Знаешь, сколько всего надо перепробовать, чтобы у тебя в жизни получилось? Там, ё-моё. И вот первая проблема, давай ее подчеркнем, сразу бежим открывать что-то очень сложное, что мы вообще не понимаем, дорогое в обслуживании, потому что, с пулки дорого вести, все бухгалтера на этом хорошо зарабатывают. Вот. Начинаем с минимума. Теперь другая площадка, это как это... Плоскость. Плоскость, да? Другая плоскость у нас — это финансовая плоскость. На примере барбершопов давайте это обсудим. В Варшаве я был в нескольких барбершопов. Я захожу, огромное помещение, 4 стульчика, 1 мастер или 2 мастера. Я говорю, зачем вам столько помещения? Так по-другому не выбьешься, браток. Типа, надо пафосно сразу, с пафосом влетать. Типа, вообще по-другому никак. Приезжаю за полгода, их вообще нет. А сбоку малюська такая, вот будка вот маленькая такая, где барбер сделали скромно, просто на черно все перекрасили. 3 кресла тех же самых 3. Только содержать это дешево, она растет и развивается. Потому что если мне фигово делают бороду, честно, я просто туда не приду, хоть какое оно там будет, вот. И это содержать на началах очень сложно, и оно сжирает бюджет. То есть старайтесь просто скромно это все делать, никуда не выскакивать. Вот а как ты думаешь, почему люди так поступают? Вот какая у них модель мышления, что они так делают? Потому что я с тобой согласен. И в плане тестирования ниши, да, мы у себя на канале миллион раз уже за эти 5 лет сказали, протестируйте, протестите. У нас даже услуга была такая, мы делали ленды, заливали трафик и тестировали на польский рынок некоторые продукты для клиентов. Почему-то люди все равно продолжают это делать. Что у них? Отсутствие бизнес-образования какого-то? Или... Павлина видел? Видел. Они думают, что надо быть красивым, пушистым таким, как павлин, чтобы на себя обратили внимание. Люди не понимают, что маркетинг, он может быть в другом. Да. То есть ты должен как-то выделиться. У меня нету Бентли, на котором я езжу. Да. У нас нету крутого офиса. У нас все очень скромно, типа. Мы выбрали маркетинг, мы простые, мы такие, как мы есть, да, типа. У нас никто не миллионер, скажем так, знаешь. Вот. То есть вам тоже надо просто быть собой, потому что на самом деле, когда ты показываешь свое истинное «я», ты уже индивидуален. Типа. Да. Когда ты показываешь, вот я такой,
Ты уже не такой, как все, без никаких вложений. То есть вот у меня есть пекарня, в которой я хожу постоянно у нас в Гнездно. Она популярна, потому что туда человек заходит, и там дядька продает. Он скромно сделал, да, один и тот же. Он скромно сделал эту пекарню, он всегда хрест на хлебе рисует перед тем, как его продать. Вот у него фишка такая. В смысле так, типа, виртуальный? Не, ножом хрест рисуешь, типа. И потом он режет, типа, хлеб. Он к нему с уважением приходит, знаешь. Когда я прихожу в пекарню, и у меня зайти, не знаю, там, я не знаю, ваши модные Starbucks или как там пекарни варшавские. Бейкин. У нас в Варшаве Бейкин. Да? Да я лучше пойду к этому пану Матею, который, он верит в этот хлеб, он его уважает, он его печет. Я вижу, типа, да, это все очень скромно, но я вижу его любовь к этому, его выражение, знаешь. То есть он является собой, ему пофиг, что на него подумает, когда он этот хрест на хлебе поставит. Придет какой-то мусульманин, скажет, пошел ты в жопу, типа, мне не надо хреста на хлебе. Он скажет, да, ты тоже пошел в жопу, типа. И все, типа, надо быть индивидуальностью, мне кажется, все-таки. И получается, исходя из этого, проблема в том, что люди не могут найти себя и вот открыть эту индивидуальность, понял? Стеснительность. Все боятся быть собой, все хотят быть теми, кто нам внушил соцсети. Посмотрите соцсети. Все богатые, все успешные. Никто не крикнет, что вот я на следующий месяц, мне надо копать огород, потому что я сажу картошку, потому что я ем свою картошку. Я могу купить этой картошки, заставить полгнезда картошкой, типа. Ну, она дешевая, просто это не пантер. 2 злотых килограмм закупки, типа. 20 тысяч уже полгнезда засыпано. Вот. Но фишка какая? Все боятся открыть, просто быть собой, типа. Ну, я кайфую, когда я копаю огород, типа. Все мои клиенты знают, что Валера весной, он пропадает на 3 дня, потому что я трактором езжу по огороду, я его копаю, ну, потом еще на 3 дня, потому что надо теплицу возвести. Короче, меня трошки нету. Ну, вот, типа, ну, будьте собой, будьте людьми, все мы индивидуальны, все мы не такие. И это уже ваш маркетинг, это уже все, что вас делает другими. И не надо денег на это тратить. Да, поиск своей индивидуальности — это классно. Это мы глубоко сейчас так копнули от налогов. Ну, представь, ты парикмахер, и ты ведешь себя не так, как все. Да. Ты любишь, ты приходишь, ты клиенту показываешь. Вот у меня был такой друг Антон парикмахер. Сейчас мало общаемся, нас расстояние разлучило. Он мне про ножницы 40 минут рассказывал, когда меня стриг. Да. Показывал фотки, как он ездил к мастеру, тащил. Я запомнил, это специалист своего дела. Знаешь, то же самое автомеханик. Когда я приезжаю к ребятам, когда он рассказывает, тошнотит меня просто, что вот смотри, качество стали здесь. Ну, типа, надо любить просто. Если ты любишь, мне кажется, что же делаешь, пофиг на бюджет, у тебя оно стрельнет. Потому что люди чувствуют, когда другой любит это все дело. Где еще ошибки допускают? Где еще ошибки? Смотри, бухгалтерия. К сожалению, да, это ошибка, потому что, как многие напишут там в комментариях, вот из-за моего бухгалтера, это из-за вас. Вам надо перед тем, как чем-то заняться, немножко... Раньше, и сейчас будет хейт за советских времен слово, сейчас захейтит меня, но, к сожалению, тогда люди были более тошнотно обознанные все-таки. Перед тем, как купить автомобиль, мы уже понимали, как его ремонтировать, в принципе. Мы сами могли это сделать. И «Жигули» сам, если что, отремонтировать. Да. То есть ты покупал стиралку, ты эту стиралку, извини меня, мог перебрать сверху вниз, потому что она поломается по-любому. Также и, в принципе, во всем. Люди вникали куда-то, думали люди. У них было время думать просто. Сейчас люди не хотят думать. Я заметил очень много, что люди приходят в бухгалтерию нулевым понятием. Я говорю, вот тебе справочник, почитай. Разберись. А зачем мне это надо, типа, я говорю? Типа, я это вам скину? Да, это на вас. Аутсорс, все проблемы на вас, типа. Вот это новое слово, аутсорс. Да, аутсорс. Аутсорс. Да. Надо разобраться. Если ты чем-то занимаешься, ты должен быть профи, потому что никто за тебя думать не будет. За 390 злотых, там, за 400, даже за 1000 за тебя никто думать не будет. Это стоит дорого, чтобы за тебя думали. Это надо брать человека на работу, в штат, тогда он будет за тебя думать. Но когда ты... И то 8 часов в день. Да, а потом и то не будет так думать, как ты. Поэтому предприниматели, пожалуйста, изучите матчасть перед тем, как лезть куда-то. Потому что за вас никто думать не будет. Очень легко написать обиженно, что в всем виноваты они все испортили. Но нет, ты предприниматель, ты сам выбрал этот путь. Пожалуйста, спрогнозируй. Твоя задача делать прогнозы и управлять. А чтобы делать прогнозы, тебе надо знать всю основу. Ну, а где... Давай сейчас копнем вот в эту тему бухгалтерии чуть глубже и ошибок. Где все-таки... Бухгалтерия и ошибки. Да, ответственность. Лимит НДС. Базовая ошибка. Почему? Потому что очень редко кто считает с бухгалтеров... Ты имеешь 200 тысяч злотых? Да. Лимиты НДС очень редко это кто делает. Вот те, кто там бухгалтера имеет, скажите вас... Ну, короче, очень редко это делают. Плюс даже если это делают, мы это видим в разрезе за прошлый месяц. Этот мы только видим прогноз, как бы. Потому что там, не знаю, у меня сейчас стоит 180 тысяч, а он каждый месяц по 1000 зарабатывает. Я расслаблен. А тут бац, у него стрельнуло сегодня заработок
30. 10 тысяч сверху, типа, заработал, да. Очень часто это лимит НДС. Потом, форма налогообложения. А объясни сейчас людям, в чем проблема с этим лимитом. Потому что я-то знаю. Да, 200 тысяч злотых в год пропорционально от начала года до конца у нас есть лимит НДС в Польше на, грубо говоря, приход. Не на чистый заработок, а на то, что нам приходит на счет, если мы упросим. Заработаем там 210 тысяч, это значит, что мы должны, во-первых, пойти подать внесок в ВАТ-Р плюс куча документов, подтверждающих, что мы не фейковые ребята, и заплатить от 10 тысяч злотых ставку НДС, соответственно, с тем, что мы там делаем. Не знаю, там, бьюти 8, припустим, там, если мы там юристы, то 23%. То есть мы, по сути, попадаем на дополнительный налог на доданную вартость, короче. И еще и становимся на все время Да, все, это раз вошел в это дерьмо, это уже можно выйти, только если мы там год покажем, что мы ничего не переходим этот лимит, и тогда уже выпишут нас, а так по-другому, в принципе, если все основные легальные методы, оттуда не выскочить. И база вот это в всех бухгалтериях, вот это НДС. Потом, в чем проблема номер 2? Мало кто, ИПшки, короче, все такие, я сам зарегистрирую ИП. Правильно, делай сам. Это не сложно, а слово совсем, но делай это с думанием. Думай. И когда вы регистрируешь ИП, вроде 15 пунктом есть выбор формы налогообложения. Да. А человек не думает, он спешит. Все сейчас спешат куда-то. Куда вы гоните? Не то выбрал. Типа там вместо ричаута скалу податковую, да? Да. Не то выбрал. И здесь вот конфликтная ситуация. Потому что, смотри, бухгалтера редко проверяют этот внесок с ИП, к сожалению, или к счастью. Тут тоже можно долго думать. Ну, в принципе, все лучше на кого-то одного свинить, и пусть он подохнет и будет изгоем, да? Но все-таки бухгалтера это редко проверяют. Потому что, мы типа спрашиваем, какая у тебя форма налога, ты это вписываешь в документ, который мы даем на подпись, подписываешь, и все. Мы не смотрим этот внесок. Да. Потому что в лучшем случае ты его вообще не принес, в худшем ты забыл, что он существует, и не знаешь, как его выкачать. Еще и свой EPUB забыл. Да. И не знаешь, как вообще залогиниться туда, знаешь, типа. И тут вот жопа. Год прошел, а ты вместо рычалда на линейном. У нас такой кейс был у клиента. И он отмотал, он думал, что у него рычалд 3% e-commerce. У него была скала податкова, и у него налога было, что там 500 тысяч евро. Да, то есть какая-то такая сумасшедшая цифра. И здесь только выйти можно с этой ситуации. Кто в этой ситуации виноват? Смотри, вот очень спорный вопрос. Первое, важно, если у вас такая ситуация, очень правильно нужно, чтобы вы платили налоги. То есть, когда платим налоги, вписываем символ платежа. Это поможет вам потом у налогового инспектора все-таки клянчить перерасчет. То есть, если мы думаем, что у нас рычал, то правильно пишем там ППЕ, например, да. Если мы думаем, что у нас там другой налог, то указываем там 36-й или так далее, да. Кто виноват в этой ситуации? Очень спорно. Очень спорно на самом деле, потому что, смотри, если бухгалтер не дал на подпись освещение о форме налогообложения, то можно судиться долго. Сейчас суды все-таки придерживаются мнения, что клиент виноват. И это хорошо, я считаю. Для меня, потому что я бухгалтер. Для меня хорошо. Для клиента фигово. Безусловно, если он в суд подает сейчас на него, то скорее с большой вероятностью, да, судовая практика говорит, что Кто делал ИП, суд спрашивает. Клиент, я делал ИП. Ну, то, что ты хочешь. Ну, то, что ты хочешь. Типа. А если бухгалтерия открывала для него? Тогда бухгалтерия. Да. Поэтому иногда лучше, если ты 150 злотых... Вот этот чувак, что 500 тысяч, он думает, я бы штуку злотых дал сейчас за открытие, честно, чтобы меня типа откатали. Штуку долларов. Там он бы, наверное, 100 тысяч даже злотых бы заплатил, в рассрочку бы взял. Ну, вот это проблема, понимаешь, типа, к сожалению, она есть, и в бухгалтерии это всегда нервы с этим. Окей. Еще у нас идет ЗУС. Очень многие не знают, что надо будет его доплачивать на рычалде, и такие, а вы мне не сказали, типа, знаешь, на рычалде, кто входит в рычалд, типа, приходит прекрасная весна, солнце, годовая ЗУС и выровнение, типа. Да, особенно если ты превысил лимиты, да? Да, складки здравотной, и тут бац, у тебя 4000 злотых доплате, и понеслось. Лично меня больше всего захейтила одна ситуация. Это в прошлом году у нас было 4 косяка, это был 4-й, вот, но он был самый такой, наверное, неприятный косяк. Жиночка, короче, отсылала нам всегда фактуры. Типа, пишут, это все мои фактуры, это ИП, обратите внимание, это ИП. Это все мои фактуры, и кидала выписку с банка. На ИП никто не проверяет выписку с банка. Нету такого нигде в законе, что мы должны проверять выписку с банка на ИП, и никто, ни один бухгалтер на ИПшке не просит выписку с банка. Нормальный бухгалтер, не тошнотик. Ну, у меня все просили. То? Да. Хорошо, значит, все. Ну, это я ж не понимаю, хорошо это или плохо, но у меня это типа, это хорошо, когда хороший монетон, когда просят, честно говоря. Да, у меня наоборот было, да. Окей. Они просили выписку, но не просили фактуры. Потом поменялось, там, партнер у нас поменялся, и бухгалтерия. И начинает Ну, знаешь, это любимая тема, когда прошлая бухгалтерия начинает копаться в старом белье. Самое худшее, типа, показать свою профессиональность на основании какой-то фигни, чтобы... Да. Ну, и там, как бы, если коротко, вся профессиональность заключается в том, что все неправильно. Все, что вели до этого, все
неправильно. Базово так. Да, это база. Это всегда так, типа. Ну вот, и мы эти выписки как бы, мы не просим, потому что мы клиента просим, что, смотри, у нее такой тип услуг, что все идет по фактурам. Все полностью идет по фактурах. Нету ни одной другой прибыли. То есть мы анализируем только фактуры, которые нам скинула, мы их вносим в систему, и все. Оказалось, у нее еще были какие-то левые приходы, просто переводом мне кидали, типа. Ну и конфликт получился, слушай. Да. То есть, с одной стороны, она же должна была вам кто сказать. здесь, да. А с другой стороны... Я всегда, знаешь, откровенно... Я сказал так, окей, мы пересчитаем, и мы доплатим за вас этот налог. Мне юристы кричали, типа, да нет, мы типа вот так на лопатки ее кинем сейчас просто, типа, вообще налегке. Но я не могу. Вот все клиенты, которым мы что-то сделали не так, я всегда давал деньги назад. Все под ноль. Вот все. Вот тупо любой клиент это подтвердит. Я не могу по-другому. Знаешь, мне все, спокойно. Это сейчас была лучшая реклама бухгалтера. Типа, реально, типа, я по-другому не могу. Вот. И в чем вот проблема? К чему это все? Это не реклама, у нас так мест нет. Смотри. То есть просто отсосите, да? Сейчас мест нет, к сожалению. И ситуация какая? Когда, вы начинаете работать с бухгалтером, пожалуйста, на берегу расставьте точки над «и», потому что все ваши конфликты, все ваши проблемы будут из-за неправильного недопонимания и недоспрашения. И вопрос, почему вы мне не сказали, бухгалтер вам сказать, а почему вы не спросили? Вот здесь проблема, а сколько же я должен информации выдать клиенту, чтобы он все знал. Ты представляешь, это передать всю свою информацию, все знания. 10 лет просидел в этом всем деле, проучился, и ты клиенту как-то это должен донести. Нереально все передать. И мы приходим, знаешь, к чему? Сейчас такой важной вещи. То, чему мы учим наших подписчиков, клиентов, это искусство задавать вопрос. Вот. Я всегда говорю, человек — это не ответ, человек — это вопрос. Да. И поэтому, если вы умеете задавать правильные вопросы или вообще как можно больше их задавать, тем больше у вас будет вот этой вот безопасной гавани, да, и ответов. Это важный момент. Я сейчас вот сам прокручиваю все 10 лет жизни в Польше. Самые классные изменения, либо какие-то решения, какие-то налоговые оптимизации легальные, которые у нас получались, я их сам придумал. Инструментом были мои правильные вопросы, которые я задавал людям, либо бухгалтерии. Да. И давай с тобой подумаем, что нужно делать для того, чтобы уметь задавать правильные вопросы и в жизни, и в бизнесе, и своему бухгалтеру. Понятно, смотри, смотреть канал, да? Вот сейчас они это слушают, они уже себе, меняют мышление. Но что еще? Во-первых, нужно отказаться от дофамина, к сожалению. Мы с вами живем в дофаминовом мире. Я когда у себя в городе, я с кнопочным телефоном рассекаю. Это вот тут в Варшаве, потому что по-другому никак. Без Google Maps можно сдохнуть здесь. И когда ты... Чисто на Nokia и на... этих... Жабка такая Nokia раскладушка. Во вьетнамках. Да. Понял? И на Nokia. У меня все, знаешь, типа, я стараюсь... Люди просто, смотри, люди научились дофамину, люди научились быстро получать информацию. И люди научились тому, что они могут написать конкретную информацию и получить конкретный ответ. Например, GPT, да? Да. А раньше читали люди книжки, и чтобы найти какую-то конкретную информацию, надо было еще немножко другую узнать информацию, более широкую. Да. И тогда мышление у человека было тоже более широкое, и они задавали больше вопросов, потому что они понимали, что это выходит с этого, а это выходит с этого. А сейчас это выходит просто с этого, и все. Типа. То есть спросишь, вот тебе ответ. Вот тебе спросишь, вот этот ответ. То есть надо немножко успокоиться, сесть себе спокойно, сделать детокс дофаминовый и подумать про свою фирму. А что мне так? А может мне так? Лучше приехать на шашлык к своему бухгалтеру на дачу ко мне. Вот мы картошку скопаем, народ, вы отдохнете, я вам еще все расскажу. А у меня 40 соток всего копать. Это немного. Без трактора мы справимся за дня 4, если народу много будет. Так можно сделать у тебя кемп, понял? Такой, типа, бухгалтерский кемп. Я хочу такой, я хочу коня купить. А конь что будет делать? Будет помогать спахивать или что? Просто Эдик будет на нем кататься. А, люди будут кататься на нем, понял, да? Пони и конь. Надо и пони, и конь. Я хочу коня. Ты представляешь, ты выходишь... Сколько конь стоит в Польше? $20 где-то хороший. 20-ку? Породистый конь. А надо такой тебе? Может, какого-то среднего взять? Слушай, типа среднего такого. Ты когда идешь, и ты понимаешь, что у тебя конь за 20-ку, ты себя лучше чувствуешь. Что еще? Есть ли что-то еще, почему у людей бизнес не получается? Да, есть. Исходя из твоей насмотренности. Люди развиваются, растут на том, что они сейчас есть. И в моменте роста иногда бывают удары. Это может быть удар НДСа, о котором мы уже говорили. Только это уже удар продуманный, что они ждали его. Но получается тогда фигня. Потому что люди не умеют правильно пользоваться своими деньгами. Пример.
Припустим. Я зарабатываю себе там 10 тысяч злотых каждый месяц на своем бизнесе. Я себе кайфую вообще. Чистыми, да? Ну, припустим, да. Чистым. Я себе кайфую вообще от чила АЗС. И тут удар 23% НДС. То есть у меня, как ты знаешь математику, насколько уменьшится мой заработок? Ну, на 23. Ну, ты ж можешь... Ну, припустим. Нету затрат никаких. Ты можешь в теории... У тебя какие варианты есть? Если ты стал плательщиком, ты можешь либо накинуть... Сверху, да, или себя в ущерб. Либо у себя в ущерб. Да. Я всегда, знаешь, как клиентам говорю, ну, давайте 50-50. Да. Ты никому не нужен 50-50 а в ты этой нахуй цене. никому не нужен. Да. Эта цена, она, знаешь, понимаешь, типа, все же конкурентно способна. А если в ущерб себе, то ты не выживаешь за эти деньги. И у меня так закрывалось очень много клиентов. Типа, мы понимали... Из-за вата, да? Да, из-за вата. Потом еще один прикол. Были крутые ребята, одеждой занимались. Рост вот такой просто. Типа, приходили бомжами, уходили миллионерами. Но есть маленький момент. Делали сразу неправильно бизнес. Ну, как мы. Я помогал делать сразу очень просто, потому что, ребята, задача была стартануть за неделю. Никаких формальностей. Делай, Валера, за неделю нам компанию, чтобы мы работали. Я сделал, чтобы они работали. Но я их предупредил до 1 миллиона. Потом будут проверки. Я спрячу все, что можно спрятать. Я накрою всю тенью легальности, но 1 миллион больше не дам. Злотых там уже злотых. Там уже будут проверки в месяц больше 1 миллиона. И они прибили лимон в месяц в Варшаве по продаже одежды. И что ты думаешь, случилось с ними? Чиназис. Они попали под официальный ввоз этой одежды. А до этого они возили по черному с Украины. Не, ну так бизнес можно делать, я понимаю, да. И тут проблема, а официально они на цену не выходят. Ни туда, ни сюда вообще тоже. То есть, когда вы получаете какой-то товар, продукт, который вы продаете, грубо говоря, получается с этого максимально хорошие аспекты, то контролируйте. Хороший контроль надо делать, чтобы все-таки, понимание того, что дальше расти нельзя, к сожалению. Жадність фраєра погубить. Пришли цельноскорбовые и просто все нахер закрыли. И еще и, возможно, оштрафовали да, там ту конкретно сумму, было, там, которую да. они там не заработали, знаешь. Там на НДС добавили штраф, на мыто добавили штраф. Вот. Плюс это все доплатить. Короче, там сумма очень хорошая была. Закрылась это Байдовина, ребята уехали в Тай. Они уехали, да? Ничего не платили, просто уехали в Тай. Ну, такая есть схема. В Тай, Дубай. И там жизнь что хорошая. в таком случае вот польское государство? Как оно эту ситуацию? Здесь тошнотятся. Слава богу, туда ничего не идет, но скоро, говорят, будут идти. Потому что уже есть прецеденты, что в Дубае выгоняли, народ. Потому что Дубай там спорный. Очень спорный, но каждый имеет свое мнение. Конечно, мое мнение все-таки такое, что Дубай интересно, пока у тебя бабки есть. Как только у тебя бабки будут заканчиваться, они тебя выкинут нафиг оттуда. Ну да, это монархия. Понял? То есть это страна, которая управляет один человек. Поэтому если сваливать, я бы все-таки, к сожалению, валил бы в СНГшку. Потому что у нас можно договориться за меньшие деньги и жить себе счастливо. Ну, тут тоже, знаешь, сейчас все валят там в СНГ, в недружественные страны, но сегодня мы не дружим, завтра мы дружим. Типа тут тоже такое. Лучше просто не чудить, если честно, жить спокойно. В целом начнем с этого, да? А то мы обсуждаем с тобой схемы, типа, как куда петлять, да, зачем? А по факту лучше все легально деньги не работать. заработать, это нереально. То есть много можно, но все не. Пожелания. Какие ты дашь пожелания нашим зрителям, слушателям, смотрителям? Прямо в глаза им скажи это. Короче, ребята, вникайте в то, чем вы занимаетесь, изучайте мат-часть, не думайте, что все вам должны, вам никто ничего в бизнесе не должен. Да и по жизни тоже. По жизни тоже. Вы в дикой среде, пожалуйста, просто думайте. Просто думайте, будьте людьми, беспонтово, нормально относитесь к своим клиентам, и все у вас будет хорошо, все будет нормально. Ну и на Стаса подписывайтесь. И на Валеру тоже подписывайтесь, Спасибо. ссылочку оставим. Но я думаю, тебя уже все знают. Все, папульки, папа. Спасибо за просмотр этого видео. Верю, что это было для вас полезным, и если так, поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал, и внизу под видео есть форма комментариев. Задавайте ваши вопросы, обсуждайте выпуск, и мы с удовольствием ответим на ваши вопросы.